У Z-военблогеров и у нас с вами бесконечно разные ценности и политические предпочтения. Но сейчас мы совпадаем по принципиальному вопросу. В августе 2024 года для России не может быть ничего важнее событий в Курской области. Достаточно озвучить факт. По словам в Рио губернатора региона Алексея Смирнова, в зоне украинской оккупации находится около 2000 россиян. В действительности их может быть намного больше. Глава субъекта признал потерю 28 населенных пунктов. Украинская же сторона заявляет, что их почти сотня. ВСУ публикуют официальные кадры с раздачей продовольствия российским пенсионерам. Отдельные украинские солдаты выкладывают гораздо менее приятные видео, на которых особо не трогают, но довольно жестко насмехаются над местными жителями. И те, и другие записи – единственный источник информации о жизнях тысяч наших сограждан, которые зависят от иностранной военной комендатуры. Такого не было со времен Великой Отечественной войны. Даже во времена чеченских войн часть страны была под контролем боевиков, но не регулярной армии другого государства. Только по официальной статистике более 120 тысяч россиян стали военными беженцами. И статистика эта неполная. По заявлениям украинской стороны, количество одних только солдат-срочников, плененных в ВСУ, исчисляется сотнями. Число это может быть сильно завышено, но никаких других данных все равно нет. Остается только ориентироваться на слова украинских спикеров и видео, которые они публикуют, а по ним похоже, что пленных очень много. События для новой России беспрецедентные, а конкретно в 21 веке их даже сравнить не с чем. Уже 2 недели ни мы, ни наши оппоненты в Z-телеграме не можем говорить ни о чем другом. Но есть в России и те, кто может. Президент, администрация президента, правительство России и парламент. Давайте посмотрим, о чем говорят они. За время войны мы не раз слышали такую рекомендацию. Не читайте, мол, ни антивоенных блогеров, ни провоенных. Ориентируйтесь на официальные источники. Так вот, нет в нашей стране ничего более официального, чем Kremlin.ru. Это сайт президента России. Каждое выступление Путина, каждая его реплика или комментарий для СМИ, буквально каждый президентский чих отражен на его сайте. Что, кстати, очень удобно, если нужно вдруг вспомнить, что и кому он когда-либо пообещал. Если бы мы узнавали о жизни страны исключительно по сайту главы государства, то 18 и 19 августа мы находились бы в полной уверенности, будто не случилось ничего важнее, чем визит Путина в Баку, где он осмотрел территорию Белого города, возложил венок к могиле Алиева-старшего и к монументу «Вечный огонь», подарил цветы жене азербайджанского коллеги, обсудил с ним декларацию о союзническом взаимодействии России и Азербайджана, которая была подписана 22 февраля 2022 года. А также товарооборот и будущее празднование 80-летия Победы. Тема Курской области за все предыдущие дни поднималась от силы пару раз. Между переговорами с президентом Узбекистана и главой палестинской национальной администрации Махмудом Аббасом. В общем, если бы мы читали сайт Kremlin.ru, то были бы в принципе осведомлены, что в Курской области произошло какое-то ЧП. Ну, нечто вроде землетрясения на Камчатке. Страна у нас большая, постоянно что-то случается. Где-то природа шалит, где-то коммунальная авария, ну а где-то иностранная армия оккупировала райцентр. А что там у администрации президента, давайте посмотрим, которая в России де-факто является вторым правительством. Самые свежие новости от АП опубликованы 13 августа. В тот день была образована морская коллегия России и возглавил ее Николай Патрушев. А также утверждено положение об управлении по вопросам национальной морской политики. Перейдем на официальный сайт официального правительства России. Того, которое возглавляет Михаил Мишустин. Кстати, где он? Тут уже интересней. 19 августа премьер-министр созвал оперативное совещание со своими заместителями. Повестка дня – ход приемной кампании в вузы, поддержка научных исследований водных биологических ресурсов в сфере биоэкономики. С 6 августа и до момента записи этого ролика на сайте правительства опубликовано более 80 сообщений. Происходящему в Курской области посвящено аж 7. Вроде таких. Сервисы для помощи жителям Курской области запущены на портале Госуслуг. Или правительство направит 600 миллионов рублей на единовременные выплаты пострадавшим в Курской области. Причем сходу и не поймешь по этим новостям, а в связи с чем пострадали жители Курской области. О вторжении ВСУ можно узнать только если скачать PDF-распоряжение и вчитаться в него внимательно. Нет, я не считаю, что государственная власть должна носиться в панике и биться в конвульсиях, как курица с отрубленной головой.
Конечно, власть не должна забывать о ежедневных обязанностях. Но алло, гараж! Соседняя страна выстраивает органы военно-гражданской администрации на нашей законной территории. У нас несколько тысяч граждан оказались в оккупации или плену. Число беженцев, по официальным только данным, больше населения Чукотского и Ненецкого автономного округов вместе взятых. А по отдельным оценкам примерно равно населению всей республики Алтай. Хорошо, что президент и правительство не паникуют, но можно как-то хотя бы намекнуть, что им не похер. Может, обратиться к нации, не знаю, там, или сказать что-то, написать. У правительства, помимо официального сайта, есть свой печатный орган – «Российская газета». Там, надо признать, о событиях в Курской области говорится побольше. События, конечно, не подаются как главные, но информацию хотя бы не надо специально выискивать, скачивая PDF. При этом на передовице сайта на самом видном месте репортаж такого плана. Курск – город с особой историей и духом, который не сломить. На улицах пахнет свежим хлебом, люди спешат на работу, в кафе шумно, жизнь идет своим чередом, несмотря на тревожные времена. Красная площадь города, как всегда, красиво и гостеприимна. Но иногда слышна сирена, это напоминает о необходимости быть бдительными. Курск не сдается, город стоит твердо. Сайт Государственной Думы расставляет приоритеты на уровне своего дизайна. Последние новости там еще от 12-13 августа. В самом центре заголовок крупно. Совет Думы обсудил проблемы организации отдыха и оздоровления детей. Сбоку другая новость. Состоит она из 41 слова. Я прочитаю, а вы представьте, что вам неизвестно о Курской операции ВСУ. Что вы поймете из этой публикации? Давайте попробуем. Председатель Комитета по безопасности и противодействию коррупции Василий Пискарев доложил Вячеславу Володину об итогах поездки в Курскую область, где он находился по поручению председателя Государственной Думы. По итогам разговора было отмечено, что все вопросы, требующие принятия решения Государственной Думой, будут реализованы. Что за вопросы требуют принятия решения Государственной Думы, не уточняется. Впрочем, Нижняя палата парламента России повела себя еще довольно прилично по сравнению с Верхней палатой. На сайте Совета Федерации на странице «Все новости» нет ни единого упоминания частично оккупированного региона. И только если вбить в поиске по сайту слово «Курская», можно отыскать две заметки. О том, что курянам сопереживают тюменцы, а приморцы направили им гуманитарный груз. Но в ленте новостей эти публикации не отображаются, их надо прям целенаправленно искать. Сейчас дальше поговорим о том, как на вторжение в Курскую область отреагировала Минобороны. А сначала посмотрите, пожалуйста, важную некоммерческую интеграцию. По данным МВД-Инфо, больше 2700 человек в России преследуют по политическим мотивам. 1300 из них находятся в тюрьме или под домашним арестом. В таких условиях человеку не хватает банального общения. И каждый из нас в силах помочь – написать письмо политзаключенному. ОВД-Инфо сделали очень удобный сервис для этого. Вот такой вот сайт. Цель простая – чтобы каждый из политзаключенных, кто есть в базе ОВД-Инфо, получил минимум 5 писем. Чтобы никто не остался без поддержки. При каждом открытии сайта вы будете видеть случайного политзека из числа тех, кто получил минимальное количество писем. Сможете немного о нем или о ней почитать, чтобы иметь представление об адресате, а затем просто напишите письмо прямо в форме сайта. Нужно только текст. Об остальном позаботится ОВД-Инфо. Отправят письмо адресату, а если будет ответ, пришлют его вам на электронную почту. Чего не нужно делать, это писать короткие письма для галочки. Лучше написать одно, но такое, что поможет человеку почувствовать себя на свободе хотя бы на время прочтения. Так что переходите по ссылке в описании, пишите письма, и если можете, поддержите проект пожертвованием. Продолжаем. Мы говорили о том, как вторжение в Курскую область осветили разные ведомства. Скупым на комментарии остается и Минобороны. Согласно сайту военного ведомства, главное событие минувших 7 дней – Международный военно-технический форум «Армия». Там так и написано – главное за неделю – форум «Армия». Справедливости ради, министерство ставит военные сводки тоже на видном месте. Но формулировка там такая. 19 августа вооруженные силы продолжают отражать попытку вторжения ВСУ на территорию Российской Федерации. А в самом низу, в сводке, можно поставить оценку от 1 до 5. В основном 5 стоит.
Обычно в кризисных ситуациях силы ядерного сдерживания России вынуждены заниматься сдерживанием председателя «Единой России» Дмитрия Медведева. Однако в этот раз даже он ограничился одним постом 8 августа. Пообещал найти и наказать английских почему-то ублюдков, а также взять Киев. После чего надолго пропал из Телеграма, а его нет уже 12-й день. Но если в случае с бывшим президентом молчание золото, то с нынешним такая поговорка не работает. В России к 2024 году выстроилась гиперперсоналистская система, в которой нет ни разделения властей, ни распределения полномочий. Так где же персона, на которую завязано без малого все? Занимается более важными делами. Подписывает, например, указ об оказании гуманитарной поддержки лицам, разделяющим традиционные российские духовно-нравственные ценности. Он же указ о беженцах из неолиберальных стран. Спасать европейцев и американцев от содомии – дело, конечно, богоугодное. Но разве не могут они хоть немного подождать? У нас тут после попытки ВСУ проникнуть на территорию России вроде как свои российские беженцы образовались. В количестве 120 тысяч человек как минимум, а то и всех 200. Президентские 10 тысяч рублей им, конечно, помогут. Но разве главе государства не стоит что-то сказать им и их согражданам? Однако сказать нечего. Любое, хоть сколь-нибудь внятное обращение Путина предполагало бы признание ответственности. А это совершенно не в духе человека, который правит по принципу «вся власть мне, а ответственность вся другим». Я не очень люблю ссылаться на свои источники, на то, что мне кто-то лично рассказал. Но тем не менее хочу упомянуть один инсайт. До войны на государственной радиостанции Вести ФМ все гости передач проходили сверхкороткий инструктаж. Есть только два запрета – не используй мат и не трогай Путина. Сейчас, в военное время, первый запрет, очевидно, снят. А в государственных СМИ гости и ведущие не стесняются в выражениях, за которые YouTube просто сносит ролики. Но вот Путин по-прежнему выше любой критики. В инфополе из него сделали натурально божество. Не в том смысле, что Путин может раздвигать моря и воскрешать мертвых. Речь об отношении. Просить президента о чем-то можно, требовать ничего нельзя. Захочет – снизойдет, не захочет – так и вообще не обязан. Он главнее всех и выше всех, и всегда решает сам, вмешиваться в ход событий или просто наблюдать. Вся информационная политика выстроена так, что представляет Путина эдаким небожителем, которого нужно беззаветно любить, не требуя ничего взамен. А если уж во время наибольшего кризиса его с людьми нет, ну таково его желание. В телевизионных ток-шоу и провоенных телеграм-каналах много криков и воплей в адрес мясников-командиров и коррупционеров-чиновников. Путин же выносится за скобки. Путин – сущность, которая пребывает вовеки и находится на уровне выше всего земного. Парадокс в том, что подобное отношение не распространяется на других президентов. Горбачев виноват во всем, Ельцин вообще во всем, тем более, и даже Медведев во всем виноват. Но нынешнего главы государства это не касается, потому что фактически его должность не президент России, а его должность президент Путин. Этот культ личности, старательно сконструированный в мирное время, стремительно сыпется во время войны. Потому что на войне есть неприятель, которому весь путинский ореол божественности, созданный для внутреннего потребления, совершенно до лампочки. Мы видим, как пропаганда придает образу и действиям Путина некую непостижимость. Не просто так он, мол, не говорит о Курской области вслух. У него свои планы, в которые не следует посвящать простых смертных. Пути Путина неисповедимы, замыслы глобальны. Ему не до болтовни. Но в это же время противник, не будучи очарован всей этой мистикой, говорит прямо: уважаемые американские, европейские и китайские партнеры, ну вы посмотрите, что бы мы ни делали, Путин все стерпит. В обращении к Западу Владимир Зеленский так и сказал, цитирую: нулевая реакция Путина доказывает, что нет никакой причины не давать нам разрешения бить по России дальнобойным оружием. События в Курской области ужасны. Ужасна и сама война, развязанная Путиным против соседней страны ни за чем и ни за что. Но из чудовищных ситуаций можно вынести что-то полезное. В данном случае увидеть, что во главе страны ноль без палочки. Что-то подобное уже в нашей истории было, Путин не первый. В 20 век Россия вошла с абсолютной монархией, в которой царя буквально называли отцом всех подданных и помазанником Божьим. Но потом монарх ввязался в ненужную русско-японскую войну, погубил флот, провалился по полной, и про него уже стали говорить так: наш царь – убожество слепое, наш царь – кровавое пятно. Вот так вот. До завтра.